У нас сегодня фотосессия в нашем парке. Олесечка наша работает. Боже мой, моя ты зайка. Трется? Котик. Ай, какие молодцы, звезды. Тетя Олеся, пару слов для прессы. Тетя Олеся, пару слов для прессы. Сильно трудно работать с четверняшками? Интересно. Интересно? Нет, не упадешь, не Здесь упадешь. столько эмоций, класс. Что, ты хочешь посмотреть? Как они любят, да, фотографироваться? А это ты. А это кто? Кто это? Рабочая обстановка фотографа. Леся, тебе как? Нормально? Нормально. Супер.